делаем то же самое теперь в адвокатской комнате датчик который на котором э, было свечение диода да правильно да, да. да. мы его соединяем замыкаем да. и полностью всю основу снимаем с потолка второй датчик который остается в этой комнате он будет в рабочем состоянии В случае задымления он будет работать. Нет, только не так делаем. Вы снимаете его основу так? и концы все изолируете и складываете. И там тоже надо будет что-то изолировать. Нет изоляции? Нет. ничего с ним правы, с ним не сможет. Это 12 12-й Сейчас подожди, подойдет. Пожалуйста.